Отойдите на 30 метров, пожалуйста. Видать, на правду говорили наши предки. Девица на борту, к несчастью, всегда. По что ты речи капитану заливала? Улыбкой тронула сердечную струну. Руками смуглыми за шею обнимала. Винта хвостом дала, сбежала поутру. Коль не была бы ты гордячкой, коль не была бы стервой ты, не вредил бы любви горячей. Не пил бы огненной воды, подняв по ветру дивный парус. Бросить хочется курить, когда уже не тянет песню. Часто попадаются в петлю, в праве строя одинаково постриженных солдат. Левее тех, кто в небо пойдет, идет как на парад. Я грелся молча у своего костра, и справы и забора, что эту правду охранял от малолеток, кто тихо прятались в углы или под фуражки. Аллея звездочка во лбу, если ты из лесу вышел и по волчьи начал быть, то бой на небо, то бой на небо высоко. Потом съедем за лопатой. Земля идет как на парад.
было нагло мне в окно. Лист календарный летит в помойное ведро. Я звук сирены узнаю, как родную мать, как пацана становиться в очередь посрать. Если ты забыл свой номер, напиши его на лбу или на жопе, чтоб было веселей читать и гадить в небо. Рукой рабочий выпускать все на бумагу, чтоб вся стерпелась и спалось как можно тише, и чтоб никто не позвонил. Ты все это победил, когда сказал себе беги подальше от дня, который я не вижу, потому что сплю. Поближе к ночи деда часто попадается в петлю, в траве строя одинаково подстриженных солдат или тех, кто в небо пойдет, идет как на парад. Идем с тобою всю жизнь по поездам. К черту ту весну, нахер это небо. Если волчий вой рвется изнутри и стучат в груди, захлопывая в дороге попутчиков не жди. Песни, где с небес за нами.
мечтой о чистой светлой дали. Обычно начинался день. Народ ломился за портвейном, жевали дети колбасу, в пропахший коньяком кофейный гаишник ковырял в носу. Белье сушилось на балконе, на стройке догорал сарай. Иван Никифорович Крюгер попал под рельсовый трамвай. А солнце жизнь земле дарило, по речке девушка плыла, кому-то рядом били крыло, а заодно колокола. Дети, когда опять простужен или подхватил ангину, когда хороший друг обернулся вдруг скотиной, когда веселый день.